Знаете, в самолете, в самолете летели пассажиры, да, и один из пассажиров э, с Украины достал бутерброд с салом и чесноком, Запад пошел по всему самолету. Да. И к нему подошел парень темнокожий, африканец, и увидел, как он просмектывает. смотрел, смотрел на него, слюну глотал и говорит, ну что, вкусно? Он говорит, вкусно. Будешь есть? Он говорит, буду. Он говорит, я понимаю, что, чтобы ты съел все, но я тебе не дам. Встречается, сейчас, сейчас. да, встречается на Дерибасовской два известных еврея, вот, Абрам и Мойша. Ну и Абрам Мойша говорит, Абрам, я тебе должен официально заявить, твоя жена стерп, Он, а твоя, Он, ну все-таки. Поэтому, да, и следующий анекдот из этой же серии, тоже очень короткий. Приехал известный человек в Одессу со своей женой, Зашел в квартиру, а жена говорит, я пойду, немножко пройдусь, погуляю по Дерибасовску. Ну и приходит э, очень расстроенная, в слезах. Он открывает двери и говорит, Сара, ты чем расстроена? Она говорит, не успела я выйти на Дерибасовскую, все говорят, слушай, не опять эта стерва здесь появилась? Он говорит, а я тебе что говорил, не ходи там, где тебя знают. На, э, стосовно протиск з боку Росії, э, де взяти гроші на все те, що ви собі запланували, що країна запланувала? Коли ви мені задавали питання, я пам'ятав. Э, э, питають дружину, де ти береш гроші. Вона каже в тумбочку. Да. А хто кладе? В тумбочку грошей. Ну, не знаю. А де ти бережеш, в тумбочку. Я вам кажу, що ну, бюджет, безумовно, він, э, його не можна розтягнути так, щоб він був, як кажуть, безрозмірний. От скільки ми заробимо, стільки ми і потрапимо. І кожен рік у нас є дефіцит, і кожен рік є проблеми. Але кожен рік. Да, одна палка, два струна, говорят. Я хозяин, вся страна. Вот. Нет, ну это все шутки.